Ребята, всем привет! Меня зовут Зайнуллина Азалия, и добро пожаловать на мой канал Азалия Рай. Сегодня крутое видео, да, влог. Влог с речки, что-то типа Исянова. Мы едем с ночевкой на нее. Вот, мы сейчас сидим у Ромы в машине. Рома, скажи привет! Привет! Короче, мы сидим в машине, ждем, пока родители у бабушки заберут какие-то продукты. Мы взяли шашлыки, куриная свинина, потом чипсы Роме и мне и кока-колу, да. Чипсы вот мои. Кто любит такие же чипсы, ставь лайк. Или пиши об этом в комментариях. А у Ромы сметана и зелень. Кто любит такие, ставь плюсик. Так что да, мы сидим тут и все. На улице очень жарко, мы едем купаться. Также будем ночевать. Там ночью, говорят, очень холодно. Да. Спустя час исследований мы нашли подходящее место. Я теперь опять со своим браслетом от комаров, который пахнет лимоном, мой любименький, да. И, конечно же, с чипсами хожу туда. Да вот, ребята, я уже переоделась, и скоро мы идем купаться. Мы уже все покупались, я успела переодеться, и сейчас мы будем жарить шашлыки. Сейчас уже где-то 7:30, да, ну где-то 8 час. Вот, уже началось течение, ветер, и скоро мы будем спать. А так мы уже жарим шашлыки. Sometimes I believe, at times I'm wishing on go low. Today I got 1,000,000, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I call. We rise and we fall. Давай я помашу, что ли? Давай. Ребят, смотрите, как тут реально красиво. Оно прям так светится. Это вам не передать. Смотрите. Стоп. Вот. Все, хватит. Крути. Вот как красиво. И тут классный жар. О, блин. Классно. Еще у нас такой типа котелок. Сейчас, ребята, 22:48. Поэтому давайте. Я с вами прощаюсь, я иду спать. До завтрашнего дня, я завтра тоже буду снимать. Всем удачи и добра. Пока-пока. Мы тут как какие-то шаманы. Вот так вот воду греем. А воду налили, а что так мало? Хотя у нас есть и самовар, но мы просто хотим... Рома так хочет, чтобы она испарилась. Час ночи, а у нас горит костер.
Вот так вот. Ребята, уже утро, второй день, и я тут сижу возле костра. Мы уже в куртках, потому что ночью было, очень холодно, когда мы вчера купались на речке, а сейчас уже в куртках сидим. Дело в том, что защитное стекло на моем телефоне, оно немножко отодралось. Короче, все, но в хлам его надо менять, поэтому мне будет немножко неудобно снимать это видео. Я сижу, разжигаю тут костер потихонечку. Потихонечку. Откладываю сюда палочек. Вот так вот. Ночью сильно, громко, очень большая рыба, она прыгала и брызгалась, вот, и не давала спать нам. Сейчас 6:40 утра, я ем какие-то печеньки. И заодно готовим мы шашлыки на мангале. Нет, не шашлыки, сардельки. Мы вчера готовили шашлыки. Ребята, прошло уже около 10 часов, как мы приехали. Я просто забывала снимать влоги. Так что да, если вам понравилось это видео, а я над ним очень старалась, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Мне было очень весело с вами проводить время. Да, именно с вами. Всем удачи и добра. Пока-пока!